Доброе утро, Стоп Гейм! В эфире Инфакт. Легендарный создатель BioShock Кен Левин озвучил целую прорву подробностей о своей новой игре под названием Judas. Действие развернется на огромном корабле поколений, летящем к Проксиме Центавра. Главная героиня, как и все прочие пассажиры города корабля, погибают, но ее распечатывают обратно на органическом принтере, а вот все остальные сгинули безвозвратно, и их место теперь занимают роботы, которые не знают, что они роботы. И вот как раз когда Иуда, так зовут героиню, объясняет им, что они роботы, случается общественный коллапс и утопия погружается в хаос. В игре будет 3 основных антагониста, и нам придется заручиться поддержкой одного из них, чтобы благополучно добраться до Проксимы. Что по геймплею, Judas действительно похожа на BioShock. На месте магия, на левой руке взлом, интерактивность и богатая сюжетка. Антагонисты, проекции которых сопровождают героиню, выступают своеобразными соавторами истории в вашем прохождении, а их поведение меняется в зависимости от того, как вы поступаете. В этом плане игра напоминает систему Nemesis из Теней Войны и Теней Мордора. Есть и элементы рогалика. Со смертями связана некая механика, позволяющая изменить себя, улучшить, сменить инструментарий и даже каким-то образом повлиять на весь город-корабль. Перемещение по нему требует ресурсов, а потому некоторые миссии придется выбирать исходя из своих запасов. Но самого главного Кен так и не сказал. Когда же игра выйдет? Более подробно с материалом можете ознакомиться в новости по ссылке. Глава портала Game Industry Biz Кристофер Дринг сообщает, что у Xbox, как у игрового подразделения Microsoft, все очень не очень. Продажи Xbox и игр для нее продолжают замедляться. Они замедлялись в прошлом году, в текущем же все стало только хуже. Дринг передает, что некая известная фирма, выпустившая большую игру в прошлом году, не видит смысла в поддержке Xbox. Многие издательства вкладывают много усилий в производство версий для Xbox Series, но выхлоп получают минимальный. Подавляющая же часть продаж приходится на ПК и PlayStation 5. Некоторые разработчики и издатели вот-вот потеряют интерес к портированию тайтлов на Xbox, говорит Кристофер, но при этом он уверен, что у Microsoft есть план по выруливанию из ситуации. В него в том числе входит разработка коробокса нового поколения, которая ждет крупнейший технологический скачок. Само руководство Microsoft уверяет, что производство Xbox останется одной из наиважнейших бизнес-составляющих для фирмы. Подробную демонстрацию игрового процесса выкатили создатели экшен-ролевки Flintlock The Siege of Dawn. Что же мы узнали? Разработчики называют боевую систему Souls-Lite. Конкретно, влияние творений Фромов на боевку прослеживается, но при этом схватки более динамичные за счет постоянного перемещения. В ход идут магия, огнестрел и, конечно, ближний бой, причем в отличие от Bloodborne, кремниевые пистолеты здесь полноценное оружие. Красные атаки противников нельзя блокировать или парировать, тут помогут только увороты или точный выстрел. Заполняя индикатор над головой врага, можно ультануть и прикончить обычного засранца на месте, а бронированного лишить защиты и сделать ему больно. Героиню сопровождает питомец Лис, который атакует врагов на расстоянии, тем самым также заполняя индикатор. А если объединить с ним магические силы, можно кастануть прям мощный спелл с большим уроном. Больше деталей, а также ролик с геймплеем смотрите по ссылке в описании. Flintlock The Siege of Dawn выйдет ближайшим летом на ПК, PlayStation и Xbox, включая Game Pass. Трехмерный кооперативный экшен South Park Snow Day добрался до релиза. Мало, конечно, кто от него ждал чего-то выдающегося, и, собственно, так и вышло. Оценки у игры такие себе, 63 из 100. В некоторых рецензиях пишут, что в игре есть забавные шутки, что игровой процесс в целом норм, но слабо развивает собственные идеи и не может надолго увлечь. По крайней мере, если играешь в одиночку, потому что боты тут тупые как пробка. South Park Snow Day доступна на ПК, PS5, Xbox Series и Nintendo Switch. Команда X Normal Games представила изометрическую адвенчуру про постапокалиптическую Финляндию Rauniot. Действие разворачивается в 1975-м. Цивилизация рушится под натиском природной катастрофы и следующими за ней хаосом и анархией. Некоторые континенты погрузились под воду, атомные электростанции вышли из строя и взорвались. Выжили лишь немногие. Мы возьмем на себя роль члена одной из групп выживших, чтобы погрузиться в меланхолическую атмосферу
атмосферу, внимательно изучить более 70 детально прорисованных сцен, решать олдскульные головоломки и наслаждаться финской озвучкой. Rauniot выйдет 17 апреля в Steam и GOG. Indigo Studios и коллектив Greenstone анонсировали хоррор Dollhouse Behind the Broken Mirror. Нам отводится роль известной певицы, которая во время очередного выступления падает в обморок и теряет память. Чтобы помочь себе вспомнить все, ей пришлось прибегнуть к некоему экспериментальному лекарству. Ну и как вы понимаете, ничего хорошего из этого не вышло. Вам предстоит исследовать реальность и мир за разбитым зеркалом. Певица столкнется с жуткими куклами, каждая из которых олицетворяет одно из ее скрытых воспоминаний. Врагов можно будет как обходить по стелсу, так и отбиваться от них палкой. А помимо них нас ждут головоломки и несколько концовок, на которые повлияет выбор игрока в процессе прохождения. Dollhouse Behind the Broken Mirror стартует в этом году на ПК, PlayStation 5 и Xbox Series. Команда Obsidian рассказала, что получат игроки Grounded в следующем апдейте. Патч 1.4 добавит в муравьиные колонии королев. С каждой из них можно будет подружиться или предать. Чтобы вы не решили, у этого будут свои последствия. Появится новая игра плюс, которая перетасует местоположение всех существ, сделает боссов сильнее и раскидает по миру аномалии с тайнами. Также авторы завезут 4 новых достижения, новую мутацию, 12 строений, питомцев муравьишек и не только. Хост сможет загружать сохранение прямо посреди многопользовательской сессии, а остальные игроки подключатся к новому состоянию мира автоматически. Наконец, появится кроссплей между Xbox, PlayStation, Nintendo Switch и ПК. Обнова выйдет на всех платформах 16 апреля, после чего активная поддержка игры завершится, то есть никакого больше свежего контента не ждите. Никак фанаты Castlevania не дождутся новых игр по франшизе, зато Konami продолжает эксплуатировать тему кослы в кроссоверах. В прошлом году это была Dead Cells, теперь же коллаба стартует в выживаче V-Rising. Бесплатная часть контента включает появление Саймона Бельмонта, победа над которым откроет новые способности и оружие в виде хлыста того самого Бельмонта. В платную же часть входит украшательство для замка, тематическая косметика для героя, ездовой скелет и 2 классические музыкальные темы, переосмысленные композитором V-Rising. Кроссовер случится 8 мая, и в этот же день V-Rising покинет ранний доступ в Steam. И с новостями у меня все. Залетайте на наш сайт и читайте обзор цивилизации подобной Милления от Александра Бурсова, а Александр Виллисов рассказал в новом ролике, как заспидранить Sims 4 всего за несколько минут. Приятного ознакомления и хорошего дня!